Да, у меня на носу изоленты, и это не часть образа. Вы чувствуете вот эту атмосферу в воздухе, а-ля деньги это самое главное, это самое нужное. Ничего мне не надо, лишь бы деньжат побольше. И я понимаю, когда человек в тяжелой ситуации, типа кредиты, тяжело жить, там мама больная, кошка умерла. Но цепляться за деньги просто потому, что я несчастный и они сделают меня счастливым, это глупо! Да, дядя Ленин, мы все проебали. По-любому вы встречали вот этих вот девчонок в своей жизни, которые цепляются на деньги, крутые тачки, крутые костюмы, разбираются во всей этой моде. А что если я вам скажу, что мужики куда более меркантильные? Да, это мое пятно, я обляпался. Кого не спроси из мужского пола, все скажут: побольше денег, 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 денег. Если с девушками хотя бы половина скажет, что им нужна любовь, то с мужиками совсем не так. Какая любовь? За деньги можно купить все. Вы что, идиот? А теперь подумайте над тем, что вам сказал мальчик в обляпанной футболке.